Доброе утро, мои любимые. У меня заехали там. Вещи взяли? Да, по-моему, взяли. Короче, как классно, когда Юлька дома сделала мне кофе. Так что, доброе утро. А, еще вот вещи оставили. Заселяются в 13-й. Счастливое число. Времени уже 9 час. Я еще раступляюсь потихоньку. Мне снился сон, что я вообще весь сон гоняла на самолетах. Короче, я управляла. Потом посмотрела в соннике исполнение мечты или повышение по карьерной лестнице. А куда мне тут еще повышаться? Не знаю, ну, в уборщике, может. Администратор куда может повышаться? Наверное, до хозяйки отеля. Я так подумала. Сейчас приедет Ирина, скажет: Ира, я вам дарю этот отель. И так подпишет мне эти. Не знаю, как это делается. Мне отели не дарили еще. Ладно, шучу, мои любимые. Хотела показать вам, какое сегодня число. Кофе вообще вкусный. Обалдеть. 8-е. Бесконечность. Еще и праздник какой-то. День финансиста, Международный день солидарности журналистов, День воинской славы России, Бородинское сражение 1812 года. Среда, луна в весах, именинники Адриан и Наталья. О, сестричка моя, с днем ангела. Такое у нас утро. Кто-то идет, сейчас, секунду. Да, приехала, пришла, взяла вещи. Оксана. Ну я чё? Я пью кофе. И забыла выключить интернет. Так что простите меня. Еще меня ждет водичка со вчерашнего дня. Вот это мой завтрак. А, может, еще семечки, кстати, поклюю. Есть семечки. Вот. Слушайте. Надо сейчас Оксану записать. В общем, куча дел. Пойдемте с солнышком поздороваемся. И все. И буду работать. Я в майке и в штанах. О, кофейня уже открыта. Ну, мне не надо. Юлька мне уже сделала кофе. Поэтому такой ветерок перемен классный. Иду с солнышком здороваться. Солнышко, привет! Привет, солнышко! Какая красота! Привет! Девочка за кофе пришла, а я по лужам хожу. Собачка! Привет! Ты куда бежишь? Разговариваю с собачками. Смотрите, какое небушко сиреневое, чистое. Ни одного облачка. Ладно, мои любимые, всем волшебного дня. Если пойдем на море, то поснимаю. Но ветер есть так еще. Там шумит вообще, как в деревьях. Дождь вроде не предвидится. Погодка божественная. Люблю вас, мои хорошие. Всем волшебного дня. Спасибо, что вы есть.